Лесу родился? Нет, его лес, в котором он любит гулять, это дорога, по которой он любит ездить, и небоскреб. В Москве. А где в Москве лес? Да, и вот небоскреб, на крыше небоскреба он тоже любит бывать. И вот это вот как раз символ этого ветра, вентилятор и перо, как раз символ свободы. И это настоящие, как бы, рога оленя, настоящие. Нет, Я, как бы, ему Нет, писать ну посещаю классно, потом. молодцы, здорово. Спасибо Поздравляю, да тебе спасибо, ты классный, молодец. Спасибо большое. Хорошего дня. Как вообще в целом выставка по концептуальности и по десятибалльной шкале оцените? И какой предмет больше всего запомнился вам? И, да. 10 из 10. Конечно. Выглядит максимально обычно. 9 из 10. На 8. Потому что мне нравится, с одной стороны, насколько просто здесь все сделано. То есть нету прям вот этой замороченности, какой-то напыщенности. Показать какие-то понты. Блогеры здесь максимально, они прям показаны людьми, они как медийные персоны. Крутая выставка очень. Да.